Немножко подболели мы кашлем и ангинкой. Можно вот сделать чаечек теперь с анютиных глазок. И добавить туда еще сахарочка, в котором я растворяла, вернее, растолкла анютиных глазок. И будет вообще очень полезный чаечек от кашля. А еще такой красивенький. Какая красота. Еще когда растворяется, у него такой цвет бирюзовый, как у какого-нибудь моря или океана, или озера получается. Такой прям вот бирюзовый красивый цвет. Даже не бирюзовый, изумрудный, я бы сказала. Такой вот чаечек с анютиных глазок.